он не сильно подгорает. Значит, кладешь стейк, смотря какую прожарку. Медиум прожарка у нас получилось 6 минут, по 1,5 минуты с каждой стороны. Примерно за минуту до готовности ты кладешь сливочное масло, чеснок, плашмя ножом раздавливаешь его, чтобы он сок пустил, тимьян и розмарин. Потом всеми этими приправами ты поливаешь стейк. А ты диктуешь рецепт или что? Да. А самое главное сказала? Что? Что стейк нужно выкладывать от себя? Нет, так что нужно накрыть потом? Или что? То, что во время приготовления стейка надо обязательно. Пить лимонад? 6 минут по 1,5 на каждую сторону. Да. Так я сказала, время приготовления. Ложка. Берем маслица. О, 6 минут прошло? Нет, это не 4 минуты, потому что они готовят medium rare. Ил, пожалуйста, доешь мясо? Я съела 3 куска. Ну сейчас, подожди, я не могу так сразу 3 куска спать. Я неделю наелась. Ну, солью, Джонни, в самом конце, а маслом, чтобы на сковороду не наливать. Не знаю, тяжело идет стейк для меня. Сейчас не понял. Ну, в плане это как Она, в само принципе, мясо, да, слишком сытное, и я не могу есть много такого мяса. Вот, не знаю. А первый готовился 6 минут до прожарки medium, они готовят medium rare до 4 минуты. Игорь, все хорошо? Да. Кстати, в этом жира вообще минимум. Я бы даже себе не упаривал его. Да можно не выпаривать, я не против. Ну и забили хуй, значит. Давай. Погоди. Стейки мираторговские, да. Сейчас не понял. Тебе отплатили? Нет, у меня спросили. Вообще-то это своя фирма, я рассказывал. Ты дезинфу сейчас даешь. В смысле дезинфу? Я просто Игорь, спалила давай. Игоря, что он хозяин. В своей фирме. Что Мираторг это его фирма. Фольга. Сейчас, секундочку, нужно показать чат. Камеру можешь, пожалуйста, переключить камеру? Да, камеру. Да переключаю, не орите, пожалуйста. Я ищу мышку. Да не видно, она засвечивает близко. Да похуй тоже накроет. Такая тема. Возьми тряпочку желтую опять. Вон она лежит. Да нет, ты ее... Главное, чтобы создался такой полувакуум хотя бы. Плотностью упаковать фольгой. Или можно просто взять тарелку, положить на нее стейк и накрыть другой тарелкой. Это тоже будет нормально. Мы сделали медово-горчичный соус.